рассказываю, когда ваш детеныш, в данном случае мой детеныш, начал ночью очень обильно и активно кашлять, что перебудил всех. Вот, что делаем, собственно? Первым делом, вот она ко мне пришла ночью, да, первым делом взяли бальзам корень. Бальзамом корень мы растерли шейку, грудку и вот тут вот спинку. Вот, это первым делом. Вторым делом мы используем... Эпам 1000. На цифру посмотри. 900. Эпам 900. Он как раз-таки респираторный. Это как раз-таки, когда мы кашляем, когда сопливим. Все, что касается, в общем, носоглотки, легких, вот этой вот истории дыхательных путев. Держи. Вот. Его капаем. И давай, Макс. Это чай. Чай Номер 4. Легкое дыхание. Его Номер завариваем, собственно, и тоже принимаем от кашелька. Угу. Все.